Пропагандисты в панике. Украина получает огромное количество дронов, которых, по словам Клинцевича, хватает на всех участках фронта. Также Украина превосходит Россию в числе дронщиков. Царев заявил, что именно операторы беспилотников имеют преимущество на фронте, из-за чего Украина не дает россиянам продвигаться. Далее пропагандисты беспокоятся из-за НАТО, которая представляет все большую угрозу. А полковник Баронец заявил прямо, если Россия ударит по НАТО, Россия перестанет существовать. Что это за такие секретные лаборатории, как много этих лабораторий и на что они способны? Это не лаборатории, это заводы по производству беспилотников, и многие из них делают тысячами в сутки. И, к сожалению, вот эта децентрализованная система, когда огромное количество небольших вот таких компаний, которые выполняют те или иные функции, кто-то маленькие дроны делают, кто-то большие, этот поток нескончаемыми ручейками идет на фронт. Сказать, что у Украины есть проблемы с дронами на каком-либо участке фронта, нельзя они действительно сейчас смогли создать рабочий военно-промышленный комплекс. К сожалению, Зеленский, проведя две большие конференции военно-промышленные у себя, смог создать, во-первых, коалицию дронов из 20 угу. стран. Это не только деньги, выделяемые туда. Одно дело, когда за десятки миллионов покупает один танк, который сгорает в первой атаке. Другое дело, сколько дронов можно на это сделать. И второе, это распределение компетенций и промышленных возможностей. К сожалению, опять же, мы пока не можем дотянуться, это политическое решение. Часть дронов выпускается в Прибалтике, в Восточной Европе, они там находятся в безопасной зоне, гражданскими машинами, они, пересекая границу, сразу едут на фронт. То есть мы это фиксируем в линии в 100 километрах от линии боевого соприкосновения, видим, интенсивность перед атаками какими-то или контратаками, когда противник предпринимает большое количество гражданских грузовиков. Вычислить, какой из них везет детское питание, а какой да. дроны, Но невозможно. Да, там... Количество э, операторов-беспилотников со стороны ВСУ, как меня уверяют солдаты с фронта, причем я разговариваю со многими, ну, считать, что выше, чем у нас. Да, личного состава меньше по всем оценкам, по их, по нашим, по докладам наших военных, но за счет количества беспилотников они держат фронт. Когда на каком-то участке там 20 солдат и два оператора-беспилотника, или четыре оператора, оператора с беспилотников и нет никаких солдат, то 4 могут быть э, э, сильнее, чем 22. А, вот когда мы говорим, что вот-вот НАТО рухнет, и тут еще доллар завалится, но он ни, ни одно не рушится, ни другое не заваливается. Пока мы видим, что НАТО является к самой большой опасностью для нашей страны. Об этом говорит и служба внешней разведки, и это действительно так, потому что так или иначе все эти государства не испытывают любви к нашей стране. Канцлер Германии и премьер Великобритании, то есть Мерц и Стармер, подписали исторический договор о дружбе и сотрудничестве в сфере обороны между ну, Соединенным Королевством Великобритании и ФРГ. Вот вам, пожалуйста, там все-таки формируется какая-никакая какая коалиция, они работу продолжают, не бросают, военные расходы увеличивают, и, я так понимаю, будут тоже наращивать производство. Как вы считаете, вот через Польшу, аэродром, там, как называется, если я правильно зову, нет слова «хаб», отправляют значит, на Украину и ракеты, и снаряды. Не является это предметом чтобы наши нанесли удар по, по этому аэродрому в Польше, где вот этот находится хаб. Я правильно говорю? Хаб, да? Хаб, ну, это узел. Да. Хаб – это узел, да. В данном случае узел снабжения. Уважаемый, у у меня, например, руки чешутся, но мне задают вопросы в очень высоких кабинетах. Это будет считаться нападение на, на страну Польшу. НАТО. НАТО. Да. На страну да. НАТО. И тогда, вот Володя, у нас, у нас уже не будет военного ревилла, и нас с вами не будет. Российские герои поворачиваются. Я не буду плакать без тебя, без проживу нормально. девушка, красавица, ты не очень нравишься. Не я замерзал. Будешь? А я не дам. Росіяни стривожені. Чи не поверне Україна під час обмінів російських зеків? У нас і так виникає проблеми в різних регіонах, що там був заключеним, а значить, пройшов СВО, вижив, повернувся домой і знову тероризують, наприклад, сусіди, терорізують родних, близьких, веде себе чорт як. А ось і приклад багатодітна мати Тетяна дочекалася свого благовірного з так званої СВО. Той прийшов і спалив їй хату. Наш дом згорів. пострадал от рук собственного мужа, который на тот момент являлся СВОшником. Придя в отпуск, был в наркотическом обвинении, был с оружием и с мачетой, что мы очень испугались. Я взяла детей и уехала в город. Через полчаса мне позвонили соседи и сообщили о том, что дом горит. Палій був СВОшником, тому справу на нього відкривати не стали. Відправили назад на війну. Тепер Тетяна разом з дітьми без хатьки, але хоча б вижили, бо так пощастило не всім. Вдову СВОшника з окупованого антрациту убив сусід. Теж СВОшник вирішив відібрати гробові, які за убитого на війні чоловіка отримала сусідка. Ми попросила принаймні саме. Ростова, прогнал, э -э обещала занять-то мне денег, нет, -э начали грубо разговаривать, и так все вышло, я не забывал, и сделал бы выстрел и вот такие бойцы теперь ходят по российских школах, надающие уроки мужности. Вопрос на то, что тяжело ли убивать людей. Есть, первый момент. Во-первых, да, тяжело. То есть и это потом, конечно, вспоминается. Просто ну, у ребят, может быть, еще такой небольшой срок прошел после этого. Стати такою ж героїною вирішила, і ця диво Щоправда, син намагався зупинити, бо дитині дійшло, що він може залишитися сиротою, бо батька вже немає. До жінки це не доходить. У мене мама хоче бути психологом, вона хоче поїхати на фронт. Когда это происходит уже в твоей стране, на твоей родине, ты уже понимаешь, что ты не можешь просто оставаться в стороне и делать что тебя это не касается. Вот вдруг ее там убьют, Конечно, но я думаю, что там я буду сейчас нужнее. Я не хочу, чтобы он заехала, как я без мамы. Она все-таки моя мама, и кого я могу там перед сном обнять, сладких снов пожелать. Мріяли обіймати, отримали труни і так звану алею героїв. Мешканки ростовського азову поділилися своєю бідою. Виявляється, облаштовувати так звану алею героїв доводиться самотужки. Державі до них байдуже. А землякам ні, алею героїв систематично трощать. Намі самостоятельно було закуплено від чтобы контролировать, что происходит на аллее. К сожалению, в настоящий момент мы не можем быть уверены в безопасности просто наших погибших ребят. Это аллея героя. Это аллея тех ребят, которые погибали за каждого из вас. Для воинов были высажены туйки. Сегодня эти туйки были выкопаны. Все. Ви люди или звірі? Ви животні или ви люди? Риторичне запитання. І ще вишенька на тортик. Росіянки продовжують об'єгорювати СВОшників. Служи, дурачок, получиш значок і дитину народжену не від тебе. Чому вважаєте, що Кристина розділа сина не від вашого брата? Ну, коли з СВО прийшов э, домой в отпуск. Мы сидели с ним, разговаривали, он мне такой говорит, типа брат говорит, <coughs> мне говорит, типа, доверия нет, говорит, Кристине никакого. Когда СВО люди передавали насчет Кристинки, там гуляет, сказали. Гуляет, знаете? да. Ну и, конечно же, там же получаются выплаты. выплаты. выплаты да. Сколько вы получили? 13,5. Миллионов. Да. То есть и Кристина хочет часть этих да, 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 да. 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 Там... тел вот это Кристинки. Я просто хочу оформить ему так пенсию мы же и могли все. Это сделать эти спокойно. деньги, они ему пригодятся. Мы Мне же не нужны эти готовы. деньги. Это мы все для ребенка. Были Вероятность кровного родства составляет ноль процентов. Бажання вижити є у невоюючих жителів Мордору, які за дивним збігом обставин опинилися не в тому місці і не в той час. Вот, например, отверстие от пули в окне. А вот пуля пробила забор. Рядом еще одно отверстие. И за всеми этими заборами и окнами, вы только вдумайтесь, живут настоящие люди, которые в любой момент могут быть убиты прямо в собственном доме. А что же происходит? А происходит вот что. Непосредственно рядом с жилым поселком в Челябинске находится военный полигон. Практически ежедневно военные проводят там учения. Вот этот дом, когда строился, вот сюда первая пуля ну, про то, что мы узнали, прилетела прямо в генератор. То есть взорвала генератор. Вот, например, за этим окном находится детская спальня. Пуля могла прилететь прямо в ребенка. По счастливой случайности, пока никто из жителей не погиб. Когда военные тренируются, пули летят буквально сквозь тропу, по которой они гуляют. Ой, я капрыгрись. Очень много комментариев со стороны Украины, да? вернется муж в пакете по частям я сама там помру да то 5 до 10 столько гадостей пишут столько грязи И я понимаю насколько мы вот те которые живем здесь в россии великодушные сентиментальные милосердные вот я никогда бы по крайней мере, у меня нет такого, чтобы говорить там про Украину, По пакетам і все остальное, какую-то гадость дня такого нету. Росіяни взвили від зростання цін, ще не встигли відійти від весняного підвищення, як отримали черговий сюрприз. І знаєте, яку новість я услышала на днях на роботі? Тому що ціни з юля знову повисять. на еду хлеб будет стоить уже не 60, не 70 рублей, а типа все 100. У меня никогда не будет своей квартиры, никогда не будет машины, ничего, понимаете? Фрукты, овощи, курица. И это моя зарплата в день. Не реви, а мерщи займают чергу за так званою прострочкою, радять российские пенсионеры. Снимай, мне нравится. Да Путину пошли, как пенсионеры живут. Сынок, а может быть и так же будет? Да не дай бог. Хлебом не может жить человек, и мясом не может жить человек, и бургерами не может жить человек. Словом Божиим может и должен жить человек. Мае жит, але вымирает, как и вся Россия. Рождаемость и смертность в России теперь большая тайна. На официальных ресурсах о ней отныне сообщают выборочно, засекречивая конкретные данные о безостановочном сокращении населения. Проще засекретить, чем объяснить. Демограф Алексей Ракша обратил внимание, в последнем ежемесячном отчете Росстата за апрель только общая информация. Нет открытой детальной статистики по числу родившихся и умерших, по числу браков и разводов. Также исчезла вся статистика по регионам. Сейчас в России рекордно низкое число рождений за всю историю. Ранее власти признавали, страна стареет, а рождаемость падает. Данные за первые три месяца этого года до засекречивания показали самый низкий уровень рождаемости в России за последние 200 лет. А в цей час диктатору не до того. Розбирає з прихильниками більш нагальные питання. Владимир Владимирович, что вы делаете для того, чтобы так хорошо выглядеть? Я тоже так хочу. Движение, движение. Понимаете, во-первых, вы прекрасно выглядите. Там спасибо да, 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 ну, откровенно говорю. Так а во вторих очень важно, коли у нас в житті якісь целі, і ми стрімімося достигать їх целей. Проте покращення життя росіян не в планах диктатора. Далі традиційний огляд російської глибинки. Этот мост негласно, но вполне заслуженно нарекли самым опасным в России. И находиться на нем, а тем более ехать по нему, да еще и в тяжелом грузовике, действительно кажется чистым безумием. Я родился в этом доме 41 год назад и хочу вам показать, что тут изменилось. Мы посмотрим на уличный туалет. Был чуть чуть побольше, и помойка была квадратная. Сейчас поставили ящик. Дома тут стоят. Такие вот. Более 60 лет. Дом немного, немного, наверное, ушел. Раньше было тут ровненько все. Вы да, до сих пор живут. А вот по лежит. А так по домашнему там тут все красиво. Тих, хто записує відео з закликами про допомогу, штрафують. Так на мешканку Іркутської області наклали штраф через ось це відео, ба більше звинуватили в дискредитації армії Животні в стейках. Лучше живуть, ніж от люді. От на етай помойки блю от скажіть, от ви по своїх родних допустили радних запустілотам жити? Вы где-то там ходите по каким-то землям, что-то завоевываете, кого-то там защищаете, а вот нас, кто вот этих людей, кто защитит, по сути, кто придет и защитит их вот от этого. Так же дети живут, так же вот пожалуйста пожилые, взрослые люди, которые также где-то на заводах, где-то жизнь свою отдавали. Вы там дети в шикарных своих этих люльках. А и трясутся, как на них не упало. Це відеозвернення мешканців російського міста Фролове теж потрапило в об'єктив правоохоронців. 76-річний пенсіонер, крім хвороб, отриманих через екологічну катастрофу, створену місцевим заводом, має ще й судові тяжби. У нас по официальной данной ЦРБ самая плохая статистика по онкологическим заболеваниям. Мне трудно определить, так как была в, в 11-12 годах независимая экспертиза экологическая и показалось, что 32 компонента вредных выбросов присутствуют присутствует в этих, так сказать, выбросах вот, несанкционированных. И очистные сооружения совершенно не работают. 32 выброса. То есть диоксиды, оксиды, оксиды тяжелых металлов, доменные пыли и так далее. Ну и грязный металлом переплавляет. И плюс еще переплавляет, сжигает, как мусороперерабатывающий завод сжигательный. Корт, корт шин при утилизации вместе с резиной. Вот черный дым. Вот. Поэтому убедительная просьба помочь нам спасти наши жизни, потому что дети рядом, техникум находится практически в санитарной зоне. Там несовершеннолетние дети учатся, студенты после девятого класса. Практически в шаговой доступности. И все это на них летит. Заклик прибрать мазут на пляже Валушті теж тоже выявился поза межами российских законов я пользуюсь статьей Конституции 51, не хочу это против себя, потому что не присоединил никаких корыстных целей, кроме того, чтобы обезопасить людей, которые находятся на набережной, и сделать значит, нашу природу, воздух чище, все, чтобы было хорошо. К сожалению, почему-то это у нас не получается. Чему уж бо? А Только в 2025 году расходы на армию в России официально предусмотрены в виде 13,5 триллионов рублей что в два раза больше всех социальных расходов. И если разделить эту прекрасную цифру на каждый день в году, выходит 37 миллиардов рублей в день. А если разделить в минуту, то выходит почти 26 миллионов рублей в минуту из российского бюджета, тратится на армию. Двіжуха, весело ж, як і все на Росії, фізрук краснокамського технікуму для розвитку мужності, вирішив влаштувати лижний забіг у травні. А депутатка Держдуми Анфіса Чехова пропонує свій метод. Нет как ответ. обратно видели, сделать спасибо, мужчин мужественными? Ну, во-первых, можно обязать мужчин ä, просматривать турецкие сериалы, российских. <свист> <Не надо. свист> я умру. А что? А женщины тоже много чего их пытаются обязать. Я пробовал, обезвести. простите. А, ну, по крайней мере, как учебное пособие. А чего такого? Потерпите. Посмотрите на мусульман, почему они сильны. Они объединены верою. Посмотрите, что творится на проспекте мира, недалеко от главной их мечети в те дни, когда у них Курбан-Байрам, нет движения по этой 12-полосной магистрали. 12 полос. 6 в одну и 6 в другую сторону. И вот с балкона люди снимают от метро проспект Мира и туда вдаль по Ярославскому шоссе. Не видно конца. Людьми покрыто все пространство. И это люди, мужчины, здоровые, не пьющие, мужчины, которые все занимаются борьбой ходят в спортзалы на тренировки. Это армия целая. И если им прикажет мула в один прекрасный день вырезать москвичей, поверьте мне, они это быстро сделают. Дякую тренировкам на передних рубежах железными яедлами. Запорожский напрямок тримается. Как и тримается весь Запорожский фронт. Верим в засил. Гарного дня и тихого вечера. Нас так просто не візьме. Є деяке порушення стосовно саме? стосовно перевозки Угу. Mm -hmm. Бо немає дитячого крісла. Дитячого мені не треба. Як це не треба? Для чого? ти впевнений? У мене дітей не знаю. Мені здається, друге, що ти багато чого не знаєш. Сашко, давай давай далі. Thank you. Передбачу, напочуло річого передбачила. Скучив Так. Мам, скоріше за все, ці цвіточки до завтра завянуть, я тобі зірвав з таких от таких условий. Це тобі Ты знай, що я тебе дуже-дуже люблю. Питали, заради чого ти воюєш. Я там щось трошки розказав про Кознації. Про свідомість. Я там сидів е, в цій кібіці, щоб мене ніхто не бачив, і слухав, як діти співають, танцюють. Тут Все зрозуміло заради чого, так? Привіт. У Мене все добре. Я поїв. Сьогодні сонячно, трохи вітряно. Я вдягнутий тепло. В броні. І каску не забув. А яка у вас погода? Як твої справи? Хотів сказати тобі, що я тебе люблю. І дуже скучив за тобою. Але я обіцяю, ми скоро побачимось. Цілую. Твій синок, твій бодюк, твій валірчик, твій Славік, твій Максик, твій Ілюш. Твій Нікіда, твій Рослік. Твій Ілюша, твій Вадик, твій Мася, твій любимий Нікіта, твій Владусик, твій Дмитрик, твій Бо, твій дімочка. Повір, що намарно сльози твої течуть. Не слухай новин і в сусідську пані. У мене все добре, харчуюся доскучу. Нарешті потрапив у гарну компанію. Підрозділ, неначе чинецький скид. Суворі аскези, весь день за планом. Одягнені всі один прикид. Мене охрестили тут капеланом. Далеко від марних споку збуття. Я завжди тверезий, мов чисте скельце, веду на природі активний спосіб життя. Ти часто казала, це добре для серця. Тут всі за одного і за всіх один. Тому бережи свої сльози й нерви з любов'ю, твій вдячний, безмежно син.